Come <laughs> если это пение подтверждается рукописями на большом каком-то отрезке и временном, и географическом, и мы видим между этими рукописями есть какое-то родство, мы можем сказать, что этот предмет принадлежит к церковному преданию. А церковное предание – это не только основа вероучения православной церкви, но еще и максимально выверенный опыт православной церкви. Вот это пение соответствует вот этому самому опыту. самом деле были исторические предпосылки, которые позволили совершиться некой такой революции в церковных искусствах. Это было связано с политическими какими-то действиями в середине 17 века у нас на Руси. Вот, как известно. И так что столповый распев, который у нас был до этого, он не эволюционировал в то, что мы сейчас имеем в церкви. Он остался сам по себе и пошел по своему пути развития. Вот. И поэтому то, чем мы занимаемся, скорее просто как бы афиша, что это древняя церковная пения, чтобы хоть как-то обратили внимание на него. А на самом деле это каноническое церковное пение. То есть там, где не только текст каноничен, но и грубо говоря, музыкальный материал, мелодический материал, тоже каноничен. Почему каноничен? Потому что он создавался кропотливо, веками молитвенного предстояния преподобных, которых мы почитаем как святыми, и как святых и так далее. Это как бы стык между видимым и невидимым, между временным и вечным. Вот этот стык на ранее между видимым и невидимым. Это основа которая, в принципе, нам и показывает, что этот мир лично присутствует, он видит. Через икону мы его знаем, постигаем его. Он напоминает нам об этом. Вот икона, сам факт иконы, написал, что икона должна употребляться в богослужении, он каноничен, потому что икона является догматом православной церкви. А здесь о каноничности мы можем говорить только условно. То есть максимально выверенный опыт православной церкви всей. То есть он проверен, он проверен молитвой многих поколений. И не то, что проверен, а создан этими поколениями святых, святых не просто людей, а святых, тех, которых мы за подвиг за их, сейчас почитаем святыми. Наверное, у иконописцев меньше опасности, потому что... Если, говорить с, точки зрения, если с точки, говорить с точки зрения канонов, то у них меньше опасности, потому что каноны существуют в иконописи более, более четкие, более жесткие. Но если говорить с точки зрения э, переживания человека, восприятия иконы, восприятия распева, то, конечно, если человек совершает э, иконопись, совершает иконопись с молитвой, если человек совершает богослужение, вот именно переживая его правильно, поет с молитвой знаменный распев, вот, то э, здесь опасность уменьшается. Здесь, конечно, человек приближается больше к тому идеалу, который нужен в богослужении, вот как в уклонничестве, так и в распеве. что это как бы стык между видимым и невидимым, между временным и вечным. Вот, и вот этот стык на ранее вот, между видимым и невидимым, это основа, которая в принципе, нам и показывает, это, что этот мир вечный присутствует, он есть. Через икону мы его знаем, постигаем, он напоминает нам об этом если, скажем, есть такой термин для иконописи, как умозрение в красках, да, вот, богословие в красках, также можно сказать, что есть аналогичное понятие богослужения, как поющее богословие. Икона Есть предмет, объект в и предмет, перед, перед которым православный человек, верующий человек предстоит молясь. И литургия – это осуществление вневременности времени, о беспространственности пространства. Это некая вертикальная время, Господнее пространство, опущенное в наше календарное время. Когда человек входит в какое-то молитвенное состояние, возможно даже повысить степень мелодичности. То есть мелодия там, в данном случае, это тоже молитва, только превосходящая текст. Это тоже богословие, если хотите. Вот как называют икону богословия в краске, так вот этот мелизматический тип, это богословие и молитва ансамблем древнецерковного пения. Ну, коллектив, ну, прежде всего, по всей видимости, это люди церковные, которые в свое время закончили консерваторию по разным классам. Каждый из них имеет хор. Вот двое в один в Киеве имеет хор. А у того скрипача, о котором речь велась, у у него в Харькове струнный квартет. Ну, изначально мы пили службы и получали от этого большое удовольствие, но потом все разъехались и как-то мы решили не прерывать общение, не прерывать все. Съезжаемся, в принципе, от этого и названия, в общем-то. Не только в честь праздника, но и в честь вот такого образа общения мы встречаемся и репетируем быстренько, и быстренько делаем концерт и вперед.